Слышь мурчание, пацан. Она таки прибудет. А, господа, в этом поезде у вас быстрый ствол на западе. Вы все в хороших руках. Особенно ты, дорогая. Сейчас мне просто нужно, чтобы вы не паниковали. Я тебе не дорогая. Руки к небу, леди и джентльмены. Наше дело с Северной Тихоокеанской железной дорогой и правительством. Оставайтесь внизу. Заставьте нас говорить. Мы на войне. Запад, говорили они. Сейчас мы их заставим скакать, не так ли? Я за тобой приглядываю. Закрой хлебало и нажимай на курок. Ты в меня стреляешь. Лучше подумай. Один из вас закопает меня. Что бы ни пришло, какой проклятый день. Да уж.